Здорово! К нам сегодня приехал Дастер второй фазы. Человек говорит, я наелся сервисов. Хорошо, что у нас не сервис, а YouTube студия. Жалоба очень банальна. Стучит подвеска. В другом сервисе были заменены рулевые наконечники, шаровые опоры. Друзья, стук, естественно, остался, и его приговорили на все 4 амортизатора. Перед, зад, 4 отбойника. Вы гляньте на эту красоту. Опоры оригинальные, чашка, подшипник, верхний болт. А сейчас мы посмотрим, что стучит на самом деле. Дастер перед тем, как поднимать, смотреть подвеску, нужно раскачать вправо-влево на вот такие наклоны. Прям вручную. Прям вот пока не подняли. И все наше внимание на втулке стабилизатора. Друзья, сейчас мы звук положим на подрамник и качнем еще раз. Кстати, друзья, сзади стучит абсолютно так же. Дефектовка может быть абсолютно такой же. Делайте по качественнее осмотр. Будьте аккуратны, не попадайтесь на разводы автосервисов.